История о том, как оккупационные власти Севастополя борются с незаконными застройками, буквально взорвала интернет. Это герой наших дней. Завтра его портрет в появится. И не упал. Ай! 16-этажный недострой по улице Капитанской неподалеку от известного мемориального комплекса «Солдату и матросу» планировали снести по распоряжению исполняющего обязанности губернатора Севастополя Сергея Миняйла еще в мае. Миняйла ссылается на результаты проверки городской прокуратуры, которая выявила, что объект построен с нарушениями государственных стандартов, строительных норм и правил. Застройщик все обвинения отрицает. К этому проекту мы обратились к заслуженному архитектору, единственному разработчику генерального плана. Данные здания есть в генеральном плане 2006 года, и они строятся в соответствии со всеми законодательствами, которые есть. Однако судебные тяжбы застройщик проиграл, и теперь от высотки, которая должна была стать частью элитного клубного комплекса Два капитана пытаются избавиться при помощи взрывчатки, но здание не поддается даже со второго дубля. <свы> Представитель фирмы-застройщика считает, что это и есть показатель добросовестности строителей. Здание, по его словам, способно выдержать девятибальное землетрясение. Это единственный проект, который сегодня строится в соответствии с нормами и выдержит 9 баллов сейсмику. 290 свай под этим домом. Есть все испытания свай, свай по 45 метров. Теперь дом напоминает пизанскую башню, которая рискует в любой момент свалиться в море. Близлежащая территория оцеплена. Местные власти ситуацию пока не комментируют.